Смотрите, какое тесто. Легкое, воздушное. Так, хочу с грибами сделать, с начинкой. Ох, это просто вкуснятина. Просто огонь. Как ты говоришь, Антон, Гуля отдыхает? Гуля отдыхает. Ой, игрушечки. Лишние. Так, игрушечек сюда не надо никаких. Так. Гуля отдыхает. Так. Куда? Да, не мешай мне. У вас вон рыбы много. Не дали. Сейчас мы его соберем. Так. Во. Вкуснятина. Гуля отдыхает.